Почему свистит пылесос? Нажимаете. Ужасный звук пылесоса. Покупайте вот такой просто карпет самоклеющийся на авторынке и приклеивайте его внутрь. Клеить нужно так. Чуть-чуть отклеивайте край и так засовывайте, а то оно начинает прилипать. Потом до конца засунули и приклеиваете, там отверткой прижимаете. Вот теперь результат после обклейки. Только когда человек выключает, в конце чуть-чуть звук идет, а на мощности нет.